Vamos pelo agora, ter respeito Це була дуже складна гра для нас. Salah khu shero. We could have won that one. Ми могли виграти. fell apart at the end. Um when they went zone, we we got a little lost. Нам стало дуже складно грати, коли вони почали грати у зонний захист у четвертій чверті. But guys played hard. Um that's all you could really ask for. Unfortunately, it's just a little Усі хлопці старалися неймовірно, це все, що ми могли від них вимагати, але на превеликий жаль ми програли. І зараз ми готові для Азамаш. Тепер ми готуємося вже до гри «Озовмаш» і я сподіваюся, що в нас буде набагато краща гра і результат у п'ятницю. Дякую. Особо говорить нечего. Провалили четвертую четверть. Видели вы прекрасно. 18-8. Говорил я перед игрой, что в этой игре победит та команда, которая лучше защитится. Ну, 8 очков за последнюю четверть. Это показатель хорошей защиты. Мы не попали в свое. И немножко команда была перевозбуждена. Я напомнил команде три момента, которые мы забивали сверху. Очень было большое желание. Красиво сыграть, забить и силы есть, раз бьют сверху. Я обернулась это теми шести очками, которые мы проиграли. Проигранный подбор. В очередной раз 15 подборов на нашем счете. Примерно такая же игра, как была предыдущая. Будем принимать меры, наверное, более жесткие, чем сейчас. Обидно вдвойне, что был шанс.

Если вы вспомните, сколько раз промахнулись из выгодных позиций, выводили игроков, и надо мне посмотреть, что там произошло. И, и не попал сегодня, Мавунга не попал, и Лоренс не попал. То есть, грубо говоря, три человека из пяти выпали сегодня именно по нападению. На кем вы сегодня задумывались? я не могу быть когда команда проигрывает я недоволен <laughs> ну опять понимаете как ну, объясните мне тогда и может я что-то не понимаю очко 230 два фала у нас мы пропускаем трех очков как я могу быть доволен два фала ну свалите ну есть у нас и ротация есть куча игроков которые выйдут и отработают один ключевой момент когда мы потеряли ну, шансы на победу. А все остальное уже было такое доигрывание. Вот эти моменты я поэтому не могу быть доволен. Но мы проиграли эту игру, и я проиграл в том числе. Конечно, конечно. Как можно команду с такими болельщиками? Абсолютно уверен, что команда выйдет, настроится и будет биться и с Азовмашем.